Итак, ребята, всем привет! Это канал Механик Дэнни, и сегодня я вам покажу, как построить механизм под названием камин. Для начала, что нам понадобится? Ну, я вам покажу, как он работает. Он работает всего лишь от рычага. И смотрите, какой же он компактный. Он всего 4 на 4 блока. Давайте попробуем. Стойте. Сейчас. Вот так он работает. Вот, он такой компактный, и давайте я вам покажу, как его построить. Для начала нам понадобятся ресурсы. Нам понадобится огнево, потом, давайте, липкий поршень, адский камень, красная пыль, повторитель, железные прутья, раздатчик, красные факела и любой блок. Так, все. Ну это тоже можно положить. Все. Мы сначала делаем обводку для нашего камина. Она делается легко. Ой, давайте не будем спешить с обводкой. Сначала сделаем просто камин. Так, вот тут поставим блоки. Потом поставим поршни. Вот тут. Потом, сейчас покажу. И вот тут раздатчики. Потом, что нам понадобится? Нам понадобится вот сюда блок поставить, потом провести вот тут редстоун, поставить факел и вот рычаг. Вот рычаг я забыл. Я думаю, что не хватает. И поставить вот сюда рычаг. И провести вот тут прутья. И давайте посмотрим, как он работает. Сейчас я только его заправлю. Так. Ну вот, давайте проверим. У нас все хорошо работает. Вот такой он компактный. Так, давайте вот даже посмотрим. У нас срабатывает редстоун, факел затухает, передается сигнал на вот эти два поршня. Они срабатывают. Потом срабатывают еще два раздатчика, которые выбрасывают огнево, и получается огонь. И чтобы потушить, мы нажимаем на рычаг, поршни задвигаются, тем самым убираются блоки и заново ставятся. Ну, то есть, смотрите. Ну, вы видели, да? Ну, если вам понравился этот видеоурок, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, всем пока!